Смотрим, насколько по-разному переносят жару и сильный ветер деревья. Это при том, что вчера павловнии поливались. И другое дерево, более высокое, которое еще месяца 2 назад было самым слабым. Листочек до 60 сантиметров, ширина, длина, точнее 58 на 60. Рост где-то 1,60 м. Сейчас на данный момент. И оно почти такое нормальное. С этого ракурса здесь посмотрим причину. Там, пожалуй, дом и деревья лучше закрывают. А здесь сделана защита. Шифером перекрыто. И гораздо меньше здесь сквозняк. Но вот рядышком совсем деревья находятся. Но этого хватает. То, которое ближе к дому, гораздо лучше защищено. То, которое чуть-чуть отдалено, гораздо меньше защищено. И еще одна павловния, тоже достаточно высокая, где-то 1,70 м. И вот она в неплохом состоянии. Да, верхушка больше так подвержена ветру. Сейчас очень сильный ветер и жара до 35, может 38, может даже до 40. Оно хороший старт получило, было очень хорошо внизу, пока было маленькое защищено от ветра. Потом надо было ей уже как-то самостоятельно бороться с непогодой. Видимо, в свое время адаптировался. Видим, как метает ветер. Это почти 40-градусная жара. Но дерево выдерживает. Этим двум высоким подвязывались опоры, но я решил долго их не держать. Все-таки поубирал и пообрезал эти веревки, чтобы все-таки не было излишнего трения и чтобы дерево все-таки больше самостоятельно приучалось противостоять ветрам. Еще одно дерево очень страдает от ветра. Оно самое маленькое, еще метра даже нету. Да, видим, ствол очень тонкий. И вот листья просто растрепанные, с дырками. Вот эти два самых слабых, у них пошли пасынки. Причем у этого пасынков много, и даже 2 я обрезал. Еще одно дерево, но оно сейчас стало резко прибавлять. Получается, одно из таких быстрорастущих. Долго сидело, было подвержено очень сквознякам, но вот сейчас конкретно оно, по-видимому, направление ветра хорошее. Хотя вот некоторые листья просто вот разорваны. А остальные очень даже хорошие.